Thank you. Вітаю час кави і нової кавової історії. Сьогодні вона від Ліани Нікітенко. Хто ця жінка зараз дізнаємось? Пані Ліано, я вас вітаю і е, ну, ми з вами знайомі вже давно. Принаймні, скільки триває акція до світлого дня світлівчинки, е, е, ініційована Сумською обласною державною телерадіокомпанією, Сумською єпархією. Ми з вами знайомі. Знайомі, е, е, ну скажімо так, не від радісних подій, бо ви завідуюча онкогематологічним відділенням і лікуєте онкохворих дітей, професія. не скажу рідкісна, на жаль, не рідкісна, але принаймні ви в області, мабуть, та єдина жінка, яка знає всіх онкохворих дітей на Сумщині. Я права? Ну, да, з огляду, що я працюю 27 років уже дитячим онкогематологом, тож практично всі діти, які мали діагноз рак, вони пройшли через наше відділення. Тобто і ті, які хворіли і вилікувались, ті, які на нинішній момент у вас лікуються. Да. єдине відділення в області онкогематології. Тобто всіх дітей ви практично знаєте. Ну а тепер про вас, про вашу професію, про те, як вам вдається взагалі витримувати таке навантаження, тому що ну, психологічно це дуже важко. Навіть Говорити про це важко приїхати в відділення, подивитись. Не дай Бог захворіє чиясь дитина, це дуже важко. А ви там працюєте щодня? Як можна кожен день ходити на таку роботу, бачити хворих дітей, лікувати їх? Ну вибрати спеціальності ніяк не принадлежить мені. Навіть коли я була студенткою на п'ятому курсі Вінницького медицинського інституту проходили практику в этом відділенні. Все шли удрученные после занятия, я просто вот ревела, как белуга. Я плакала, я понимала, что я буду кем угодно, только не онкологом, не ни гематологом. Никогда Кро... не говори, никогда. Никогда Нет. не говори, никогда. Кроме того, у меня к тому моменту уже в семье была своя беда такая, когда мне было 20 лет, 17-летний брат заболел лимфогрануломатозом. И это были 80-е годы, когда еще шансов не было. Любой учебник открыт, любой журнал, где, который заканчивался фразой «прогноз для жизни неблагоприятный». То есть видеть таких детей, знать, что в семье такое же горе, и уже жизнь отсчитывает какие-то месяцы, годы, и выживаемость по прогнозам была не больше пяти лет для Андрюши. Поэтому для меня это была трагедия. И когда я ехала в Сум из Венецкого медицинского института, я мечтала быть анестезиологом или неонатологом. Ну, уже изнесла свои коррективы, распределили мне врачом приемного покоя. Но через 2-3 месяца мне главный врач предложил быть совместителем в отделении нефрологии. Там было 10 гематологических коек. Вот так, в общем-то, это волюнтаристское решение Аркадия Петровича Лушпы, который почему-то захотел меня сделать гематологом. Два года я работала, мечтая о том, чтобы скорее уйти из этого отделения в любую другую специальность медицины, хоть просто педиатром, хоть гастроэнтерологом хоть неонатологом, потому что никто из детей тогда не выживал. Заболевало 15-20 детей в год, поступали. Бывали случаи, когда два ребенка днем поступило, они же ночью и умерли. То есть морально это выдерживать очень сложно. У нас даже мужчины, врачи, которые были дежурантами приемного покоя, покое, после таких дежурств прекращали совместительство в приемном покое. Но в 1991 году тут же Аркадий Петрович. Нашел мне где-то приглашение на первый белорусско-немецкий симпозиум, который проводился в Минске. Конечно, это было откровением не только для меня, врача с двухлетним стажем, а даже для опытных врачей-гематологов и онкологов всех стран СНГ что немцы, и австрийцы показывали результаты выживаемости 60-70 процентов, то есть тогда в вот это не верил никто. Но уже в апреле 91 -го года нам раздали эти немецкие протоколы, это правда были такие очень скумканные схемки химиотерапии, названия препаратов, никаких особенностей лечения. Но с 91 -го года приехала из Минска и в конце апреля уже первого же пациента, который заболел лейкозом, начала вести именно по европейским то есть этим вы программам. С новым настроением? Да. Во-первых, я поняла, что кому-то можно помочь, пусть не мечтали 70%, но даже за одну жизнь бороться. Тем более я понимала, что, как важно для каждой отдельно взятой семьи жизнь отдельно, отдельного ребенка. И, наверное, поняла, к тому времени уже брата не было. То есть сложнее было лечить кого-то, когда еще был болен брат, когда не стало брата. Вот я поняла, что кто-то должен этим заниматься. И, наверное, я воодушевленно принялась осваивать новые технологии современные. И результаты, конечно... Не заставили себя долго ждать Сравнить первый... сейчас нужно, то есть выживаемость, вот вы сказали... Нет, тогда тогда... тогда выживала все равно мало детей, mm -hmm. но это не было связано с нашими mm -hmm. знаниями, это было связано больше с материальной обеспеченностью, никаких государственных программ не было, больница не могла закупить, кто из родителей мог закупить все медикаменты, но это mm -hmm. были единицы. Но первый ребенок, который, который жив, скажем так, благодаря тому, что мы проводили уже эти программы лечения, этот ребенок жив уже 22 года. То есть это первый мой результат. Это пациент из Ахтерского района. Он тогда был то, что греет Душу. Да. Это вот то, из-за чего стоит оставаться гематологом, онкологом. Когда уже не один ребенок жив, мы когда проводили это лечение, мы не особо верили, что будут такие результаты. Но постепенно дети накапливались, накапливались. Это уже ну, десятки, даже, наверное, сотни выздоровевших от онкологии детей. Яна Кузьминична, на тот момент уже, вот вы сказали, что статьи заканчивались тем, что прогноз для жизни неблагоприятен. Статьи начали заканчиваться такой фразой «рак не приговор». Ну, это уже давно. Рак не воспринимают как неизбежно фатальное заболевание, и прогнозы для разных заболеваний, они, конечно, разные. Но при некоторых формах онкологии выживаемость и выздоровление достигают 90 и даже 97% при отдельных вариантах опухолей конечно, рак – это уже не приговор. Ну, а теперь непосредственно по поводу, как вы сказали, 27 лет в этом отделении, 27 лет вы занимаетесь этой проблемой. За 27 лет это единственный случай, когда пациент 22 года уже живет выздоровевший пациент. Или вы таких случаев можете много назвать? Конечно, много. Это первый пациент, который вышел, он заболел в 92 году. А потом каждый год количество детей, которые выздоравливали после химиотерапии лейкозов, оно увеличивалось. И поэтому этих детей много. Я уже кота у нас такой не веду подсчитать всех, но я всех помню, конечно. Ну и вас, наверное, все помнят. Ну, большинство людей, Родители, так большинство точно. родителей не забывают, да, ни в праздники позвонить, поздравить, они делятся радостями, когда становятся уже дедушками, бабушками. Мы знаем, что у нас уже, ну, как минимум пять деток родилось, у вот тех детей, которые перенесли рак. Боже, какая прелесть. Yeah. Сюрпризы разные подкидывают, как хорошие, так и плохие. Хорошо, если ребенок выздоровел, родители звонят, благодарят, да, все хорошо и замечательно, но часто пациенты и умирают. И ну, людям свойственно говорить о том, что, возможно, врач виноват, где-то что-то не досмотрел, где-то что-то не так провел. С таким вы сталкивались тоже в своей работе? Конечно, сталкивались. Были дети, даже когда вот в 96-97 году большинство детей выздоравливало, но были дети, которые по своим прогнозам по высокой группе риска, они ну, имели минимальные шансы на выздоровление. И бывало, что приходили, но это очень редкие случаи, когда приходили родители, уже похоронив ребенка, и так ядовитенько спрашивали. Я пришла узнать, почему умерла моя девочка. И вот отказавшись от вскрытия, зная все прогнозы, зная, что у нее вариант неблагоприятный, имея на руках заключение референтных лабораторий Киева, которые поставили тот же диагноз. К сожалению, да, такие неприятные ситуации тоже бывали, но, к счастью, это всегда было редко. Когда дети умирали, тогда, наверное, настроение в обществе было в целом, все знали, что такое лейкоз, то есть все были настроены, что если даже какое-то продление жизни, все равно люди были благодарны. И то есть каких-то врагов я не успела нажить, более того, после смерти мальчишек, нескольких девочек в честь меня еще назвали Лианами, когда родились. То есть мы даже с теми родителями, которые потеряли своих детей, мы где-то продолжаем дружить, приятельствовать и знаем о том, что у них происходит. Хотя это было уже 20 лет назад и больше. За все эти годы, сколько вы занимаетесь этим, сколько раз хотелось все бросить? И вообще, даже если не сменить род деятельности, то просто куда-нибудь уехать и забыть обо всем. Конечно, много раз хотелось. То есть, наверное, вернуться бы назад, вот сказать, Пошла бы я обратно в медицину, особенно в гематологию, я не могу сказать однозначно. Когда кого-то спасаешь, когда понимаешь, что вот ребенок балансировал между жизнью и смертью, тяжелые сепсисы, инсульты, ослепшие дети, и при этом удалось их спасти, ну, это как наркотик, это... Ну, когда тебя поднимают ночью, когда каждый выходной у тебя в 2 часа ночи машина, и так несколько суббот подряд, когда ты планируешь одно или отдыхаешь с ребенком, а тебе звонят, тебя вызывают. То есть иногда кажется, что можно было свою жизнь как-то более праздно провести и так больше уделять внимание своей семье, а не, в общем-то, работа, работа, работа. Большую часть жизни, потому что... Не... Они... Ни выходных, ни ночей. Пациенты, которые пролечились у нас, они могут звонить в час ночи, просто говорить, добрый вечер, там болит горлышко, что нам можно выпить. Там. А я вот так понимаю, вы легко вечер". даете свой телефон? Телефон и, мой знают Все, конечно да, Он передается да, из рук в руки, мой телефон знает все, более того, и соседи и знакомые, которые говорят, что нам посоветовали обратиться к вам, то есть мне могут звонить круглосуточно. И вот в этом минусы нашей работы, что вот я была на стажировке в Австрии. Там в 3 часа дня врач ушел с работы Никакие мобильные никому не раздает Никто тяжело больных не ожидает вот Даже я услышал, что везут тяжелую девочку Которая выписана была из отделения Там 2 mm -hmm. дня назад И с удивлением говорю, а мы что не будем ждать эту девочку? Я помню сейчас Лиза Корман мне удивленно все врачи сказали, зачем мы должны ждать Лизу, есть дежурный врач, он окажет ей помощь. То есть там врачи четко делят вот время профессиональное и время на семью, на отдых. Ну, может, у них так много врачей? У нас сколько врачей в вашем отделении? В нашем отделении всего три врача. У нас, к сожалению, доктор-онколог ушла в декретный отпуск, рассчиталась с работы, потому что невозможно на такую мизерную зарплату содержать двух детей, не имея квартиры в сумах. Мы втроем работаем. И так в каждой области. У нас гематологов вообще очень мало. Это в области, ну, 2-3 человека, может быть, Ахмадет только имеет больше врачей, ну, и такие центры, как Львовский, Донецкий имел чуть больше врачей. А заболеваемость нагрузки, тем временем растет? Нагрузки на нас огромные. Если в Европе один врач отвечает за лечение, там, четырех больных, 5 максимум, то вот мы иногда бывает лечимся с высокой заболеваемостью 12-14 в день каждый врач ведет. То есть нагрузки колоссальные. Ну сейчас сколько в отделении детей лежит? На сегодня в отделении 28 детей. Ну, При этом врачи же мои сейчас совмещают в поликлинике, мы и плану консультативную угу. помощь оказываем, и, ну, а стационарные mm -hmm. больные. На каждую больную надо уделить, ну, хотя бы, наверное, час в день, чтобы грамотно расписать, чтобы не ошибиться, чтобы вовремя установить какую-то проблему, какое-то осложнение, чтобы предвосхитить плохие исходы. Как вы отдыхаете вообще? Такое случается, в принципе. Если отдыхаете, то как? Чтобы, я... ну это колоссальный стресс, колоссальная нагрузка каждый день с утра до вечера видеть больных детей. Иногда и в выходные, вот, как вы сами сказали, и ночью срывают. Но должен же мозг как-то отдыхать? Какая-то разгрузка должна быть у человека. В выходные дни я люблю встречаться с друзьями. В будние дни мы хотя бы созвонимся по телефону, у меня много близких подруг, две из них, очень ближайшие, ближайшем почти каждый день общаемся. Я люблю ходить по магазинам, я люблю смотреть ну, телевизор. женщины а, это, <святое> <Да>, это святое. Это святое. Было бы еще за что. <святое> я люблю смотреть телевизор, особенно все программы вот СТБ, все эти шоу, X-Factor танцуют, все холостяк, Зважинита счастливее. вот это то, это то что включится. позволяет расслабиться, да, чтобы не думать, ничего глубокого, тяжелого не смотреть. Семья как воспринимает вашу работу? Ну, к сожалению, моя семья это моя дочь, которая сейчас учится в Киеве, поэтому сейчас я абсолютно свободный человек. У меня не стало родителей уже. Вот мы вдвоем с дочерью. Вся моя семья. Да, моя дочь всегда страдала. И когда стоял выбор профессии, у меня даже не поворачивался язык, что-то советовать и проводить профориентацию. Хотя у нас мама, папа, врачи, баб, дедушки-врачи, бабушки-медсестры, у нас с обеих сторон целая династия. Таки, целая династия у дочери мысль не возникла все-таки идти в медицину. И кто она? Она учится и хочет быть журналистом. Это тоже Но хорошо. Ну, вот мне кажется, да. Это Если бы вы не были врачом, врачом-онкологом, кем бы вы были? Вы не задумывались никогда над этим? Ну, когда-то я вспоминала недавно, как в четвертом классе проводили анкетирование, кто кем хочет быть. Я помню смешную фразу, и сейчас я помню, что я хотела быть или актрисой, mm -hmm. или врачом-нейрохирургом. Все-таки врач-нейрохирург звучало. Ну, наверное, когда в более таком уже сознательном возрасте, я бы хотела, наверное, знать языки, быть переводчиком, ездить в разные страны, наверное, что-то было бы связано с языками. Ну, Они мне, в общем-то, давались. Я человек, который легко изучал нет. языки. Вот, наверное, я бы пошла в ИНЯС куда-то. Ну, а теперь вы ездите в разные страны, перенимать опыт, как, как лечить онкобольных детей. Скажите, как часто такое случается? Есть ли возможность у наших врачей вообще побывать за границей и какой-то опыт привести? А самое главное, есть ли возможность внедрить этот опыт у нас на месте? То есть, хватает ли поддержки? на местном уровне. К сожалению, возможно, возможности стажироваться ее недостаточно. Вот я, наверное, из Киева, из центра гематологии и онкологии стажировались врачи, а из провинции я знаю только врачи из Харькова, из Симферополя, по-моему, ездили на стажировку. Мне повезло, потому что у нас с 2000 года мы сотрудничаем с благотворительным фондом «Видень». Они работают с фондом Киндер Это фонд против рака у детей в Австрии. И вот благодаря вот, вот этой дружбе сотрудничеству с Видением я вне конкурса попала на стажировку на полгода в лучшую клинику Европы, госпиталь Святой Анны. К сожалению, другие врачи не имеют такой возможности. Я много почерпнула за эти 6 месяцев, хотя я и поняла, что мы абсолютно... Профессионально могли бы работать в таком госпитале. Бывали дни, когда отделение оставалось вот просто на меня. Медсестры и я, когда заведующий отделением где-то был, другие врачи были молоды, наоборот, они просили меня постоять с ними во время пункции, поддержать что-то. Но этот опыт и знание, это очень помогло моей работе, потому что то, что медикаменты какие-то, какие-то элементы терапии пришли на Украину и на конференциях для украинских гематологов стали известны там, в 2011-2012 году, я приехала такая уже, зная это в 2007-2008 году. К счастью, возможности есть. Медикаменты, которые, которые, которые используют для лечения детей в Европе, они ничем не отличаются от тех, которые мы получаем за счет государственного бюджета. К счастью, в последнее время на достаточно большие суммы, это 3,5 миллиона и 5 миллионов 700 тысяч медикаменты в отделении есть. Другое дело, несвоевременное проведение этих тендерных закупок, бывает перебои в отделении и проблемы материальные у родителей, у персонала, с тем, что купить медикаменты, стоимость которых стоит, может, и 4 тысячи флакончик, и 15 тысяч гривен флакончик, это невозможно. Ну, опыт мы принимаем успешно. Кроме того, конференции, которые проводятся даже в Украинах, они часто идут с приглашением профессоров из европейских клиник. Это из Германии, из Австрии. И я на конгрессы взрослые ездила, там и Франция, и Швейцария. И с нами охотно делятся опытом. И для врачей, в общем-то, даже на этих конференциях два раза в году можно подчеркнуть знания и опыт, который есть в европейских клиниках. Когда заболевает ребенок, понятно, что родители готовы сделать абсолютно все. И если э, врачи не дают каких-то хороших прогнозов, то они э, идут к нетрадиционной медицине, обращаются к каким-то там таким интересным рецептам. Есть масса статей даже в том же интернете по поводу лечения там, и гриб этот веселка, и, например, лечения сода. Я думаю, до вас mm -hmm. тоже. Вы, вы, вы в курсе всех этих веяний, тенденций и всего остального. Вот насколько скажем так, глубокий фундамент под этими всеми публикациями? Насколько вы как врач этому верите, доверяете, можете э, как-то проанализировать это? Ваше, ваше личное отношение? Mm. К этому? Наверное, как человек, который столкнулся с этой проблемой, когда у брата была четвертая стадия, мы родители также хватали за любую мысль, и, там печень акулы, катрекс тогда препарат предлагался, который возили там из Батуми. Наверное, когда случай абсолютно безнадежный, я пойму и поддержу любого родителя, которому хочется хоть что-то нетрадиционное использовать. Но для большинства детей есть стандартная схема лечения которые включают химиотерапию, хирургию, лучевую терапию, которые позволяют добиться длительных ремиссий и выздороветь. Никаких чудес в своей практике я не видела, когда родители просто там бросали химиотерапию, начинали пить ядовитые травы или авиационный бензин. Кроме того, что у кого-то развился токсический гепатит, ребенок погиб в конце концов от почечной недостаточности. То есть, что касается онкологии, я не верю, что без химиотерапии, без лучевой терапии можно добиться каких-то результатов. Но в безнадежных случаях родители не могут остановиться. Наверное, в этом случае поддержу. Вот вы сказали, вы никаких чудес не видели, ну, по крайней мере, от нетрадиционной терапии. А, а чудеса случались в вашей практике? Ну, я знаю, на психологическом уровне, когда вот человек начал выздоравливать, хотя э, все показатели были к тому, что будет летальный исход. Нет, мы видели чудеса, когда ребенок, который после 5-6 минут клинической смерти, все равно мы требовали, чтобы реанимация проводила реанимационные мероприятия, и ребенок был жив, к сожалению, в этом случае все равно возник рецидив, и мальчик погиб. Но там, когда реанимация не верила, что уже можно оживить этого ребенка, на фоне давления под 300 произошел геморрагический инсульт. Ребенок просто, ну просто это уже была клиническая смерть, он не дышал. И после этого все-таки он еще какое-то время жил. Была девочка тоже с кровоизлиянием в головной мозг, когда мы понимали, что у нее шансов нет. Она была ослепшая в течение трех дней. Ну что такое инсульт, в головной мозг все понимают. После этого все-таки девочка выздоровела, выжила. Сейчас... Успешно, красиво поет, не скажешь, что она перенесла -то такое страшное. Иногда, когда уже руки опускаются, ну, наверное, Богу виднее, кому жить, кому нет. Богу виднее, наверное, ну, опять же, возвращаясь к акции «До светлого дня» Свет Левченки и к волонтерству, наверное, все-таки вот такие вот добрые поступки, какие-то светлые чувства, какая-то помощь человеческая, она очень сильно помогает. Волонтерство когда вошло в вашу жизнь, по крайней мере, в том большом смысле, когда много людей подключаются с помощью и помогают, просто так помогают? И когда вы ощутили то, что не только немцы помогают, но волонтерство развивается и в Украине? Все-таки началось все с 2000 года с благотворительного фонда Виды. То есть немцы были могли... Это австрийцы, были, австрийцы. это австрийский фонд Kinderkrabshilfe которые на 15, сначала на 15 тысяч долларов оплачивали медикаменты, потом эта сумма возросла до 50 тысяч евро, и этот проект длится уже 14 лет. И, наверное, потому что об этом стало известно, что где-то за границей собирают деньги, передают, чтобы лечить онкобольных деток. Постепенно все-таки стали появляться люди, которые хотели помочь. Это были спорадические случаи, когда бывало, люди приходили в отделение, Обычно люди, которые столкнулись с такой проблемой, которые потеряли кого-то из близких, приходили и говорили, вот у нас после лечения там, мужа, сына остались какие-то деньги, медикаменты. Кому, кому это нужнее сейчас? Мы никогда не брали эти деньги, мы просто приглашали кого-то из родителей, кто действительно остро нуждался, но эти случаи были все-таки единичные. Благотворительность на Украине, я считаю, что вот она сейчас проявляется так масштабно после начала акции «До светлого дня светлевчинки». Вот эти пять лет, когда акция стала проводиться. К сожалению, не все люди все-таки доверяют, что все деньги, которые опущены в эти ящички, дойдут до детей. Вот недавно <саспорщик> Ощадбанк сказали, что мы собрали 20 тысяч, но хотим купить конкретно кому-то конкретную помощь. И они тоже в течение суток закупили медикаментов на 20 тысяч, но все это в рамках акции. Нам помогает, конечно, вот в этой благотворительности фонд «Свиточ» Борис Анатольевич Кулик, который размещает информацию о детях в интернете. Они описывают каждого ребенка с конкретной каждой проблемой, и у родителям на счет поступают какие-то деньги. А, а вообще много людей, когда слышат об этой акции, ну, к нам приходили и магазины, там вот магазин ДЦ принимал, и он и деньгами помогал, и в донорстве принимал участие. Много людей с улицы сейчас идут и помогают без слез, опять же, в вашем отделении, ну, тяжело сдержаться, особенно человеку, который первый раз туда приходит, видит это все. А, что вы делаете для того, чтобы собраться, чтобы не расплакаться, чтобы держать себя в руках постоянно, чтобы не плакать при родителях? Сейчас смотрю, уже слезы в глазах стоят я такой же человек, как и все, и когда я смотрю по телевизору, когда я вижу рекламу, что как для кого-то ребенка, которого не знаю, собираются деньги, я не раз там кликала в телефоне, чтобы помочь какому-то ребенку, который лечится в Москве где-то. Я плачу, когда я смотрю фильмы об онкобольных. Ну, наверное, вот там я могу позволить себе слабость. Здесь я понимаю, что от меня ждут другого. Здесь я с родителями должна не плакать, здесь я должна внушать внушать им веру в то, что все будет хорошо, даже когда сама я иногда уже им не верю, но я родителям должна внушать. От веры родителей много зависит. Не знаю, я, я овен по гороскопу, и написано, что овен, который обманывает ноги. Для многих я кажусь сильной женщиной. А где вы, а души... плачете? А... А где вы плачете? А плачу я дома, плачу я дома, я достаточно плаксивая. Расслабляться надо, все-таки болезни невыраженных эмоций, эти инфаркты, инсульты, где-то надо всплеск давать. То есть пока у меня были мама, папа, бабушка, дочь, семья у меня была большая, ну вот мои, может быть, эти всплески, эмоций, это выливалось больше в семью. Может быть, я бывала там когда-то агрессивной. Ну, то есть где-то надо выбрасывать эмоции с родителями, тем более онкобольных детей должна быть все-таки сдержана, позитивно. Ну хотя иногда, может, хочется тоже кого-то и построить. Еще раз про волонтерство. Ну, волонтерите вы с утра до вечера, можно сказать. Не, ну, определенное время на зарплату, да. А все, что остальное, это чистой воды волонтерство, потому что, как вы уже рассказали, вас дергают и в субботу, и в воскресенье, и по ночам, и так далее. Мало того, вы еще и собственные деньги тратите тоже, ну, скажем так, на свою Работу. Сколько раз такое случалось? Ну, при мне, по крайней мере, я видела, как вы собственное золотое кольцо положили в скрынку для сбора кошки. Простите, пожалуйста, я открыла этот секрет, я это видела просто-напросто. То есть, когда объявляли на сцене результаты сбора денег во время концерта, и сказали, ну, вот такая вот сумма и золотое кольцо. И я знала, что это Ляна Кузьминична положила это золотое кольцо – ну не да напасешься так. Ну не на я видела, просто, просто заметила, просто заметила. Сколько раз такое случалось, когда вы вкладывали собственные деньги, отдавали что-то, ну вот что-то свое, причем, я так понимаю, это случается постоянно. Ну, я не могу пройти мимо этой скрынки, в церковь я хожу достаточно часто. Я не стою, конечно, всю службу, но я в церковь захожу, и когда я вижу эту скрынку, я ни разу не ухожу, чтобы какие-то денежки там не оставить. Кольцо, но не мое. Кольцо я нашла. Вот надо было такое предвидение. За 2-3 дня, наверное, до проведения этого благотворительного концерта я нашла это золотое обручальное колечко. Ну, мысль, конечно, сразу родилась, для чего для я чего его нашла. Для чего нашла. Да, да. Я принимаю участие в акциях. Мне это доставляет удовольствие. Я понимаю, что мои там... 20, когда 20, когда 50 гривен, но когда по несколько раз, я понимаю, что это, это поможет кому-то. А когда, если каждый будет так думать, что от того, что я какую-то копеечку положу, а у кого-то не будет проблем, у кого-то, во всяком случае, кроме моральных проблем, не будет вот этого ужаса, где брать деньги, когда родители узнают, что медикаментов нет, а нужны такие-то суммы на такие-то медикаменты. Это важно. Это важно кому-то помогать, но, наверное, те, кто не сталкивались, наверное, так не понимают. А я ще раз хочу вам нагадати, що акція до світлого дня світлівчинки триває. І на Великдень, якщо ви відвідаєте церкву, то можете вкинути до скриньки ну, якісь свої кошти для того, щоб підтримати онкохворих дітей, для того, щоб діти вилікувались, були здоровими і жили довго і щасливо. На все добре, до наступної кавової зустрічі.